Владимирович, Харьковский национальный медицинский университет. Проблемные вопросы судебно-медицинской экспертизы трав органов дыхания, дыхательной системы у живых лиц. Подготовиться Старыгиной Лилии Александровне. И, пожалуйста, регламент соблюдайте. Уважаемый президент, уважаемые коллеги, в текущем столетии, особенно в последнее время, появляется все больше и больше э, публикаций ученых судебных медиков и, соответственно, их научных работ, которые проводят исследования э, в направлении усовершенствования судебно-медицинской диагностики, разработки методик, технологий, оценки, объективной оценки разных видов травм при определении степени тяжести телесных повреждений. При этом заслуживает внимания основательные исследования при выполнении диссертационных работ по поводу судебно-медицинской оценки травм органа зрения, черепно-мозговой травмы, повреждений челюстей, тазобедренного сустава, скулоорбитального комплекса, изолированных травмах голеностопного сустава. Российские ученые, судебные медики Клевнор Григорьева указывают, что такие исследования являются целесообразными, так как они позволяет избежать проблемных вопросов, обеспечивает единый научно-методический подход для проведения судебно-медицинских экспертиз. Нередко одни и те же повреждения интерпретируются судебно-медицинскими экспертами по-разному, с учетом осложнений и без них, что вызывает неправильную экспертную оценку повреждений и в конечном итоге неверное определение степени тяжести вреда причиненного здоровью человека. Анализ доступных литературных источников свидетельствует, что существуют основательные научные исследования по усовершенствованию судебно-медицинской диагностики при определении степени тяжести телесных повреждений пострадавшими с травмами органов дыхательной системы. Учитывая выше сказанное, целью наших исследований в ходе данной работы стал анализ проблемных вопросов, сложностей, которые возникают при судебно-медицинской экспертизе травм органов, Дыхательной системы кружевых лиц для определения путей усовершенствования судебно-медицинской диагностики. Материалом нашего исследования послужил ретроспективный анализ заключений судебно-медицинской экспертизы о свидетельствовании по поводу травм органов дыхательной системы кружевых лиц из архива Харьковского областного бюро судебно-медицинской экспертизы за 2006-2012 года. При этом экспертные исследования были проведены как в отделе экспертизы потерпевших обвиняемых и других лиц, так и в отделе комиссионных судебно-медицинских экспертиз. Всего было проанализировано 75 экспертиз. Как свидетельствует анализ проведенных наблюдений, меньше всего трудностей и успеха возникают при судебно-медицинской оценке повреждений гортани, трахеи с полным нарушением связи всех стенок, при травмах легких вследствие проникающих хранений грудной клетки, возникающих в позициях острых предметов, огнестрельных ранений, по степени тяжести такие э, телесные повреждения эксперты согласно правил относят к тяжке. Однако при экспертизе встречается достаточно большое количество случаев, когда имеет место неполное нарушение целостности стенки гортани и трахеи, переломы подвихих и гортани, нарушение целостности щита подъязычной мембраны, переломы подъязычной кости, острый и хронический посттравматический ларингит, закрытая травма груди, которая сопровождается контузионными повреждениями легких, возникновением осложнений, гематоракс, пневмоторакс. Судебно-медицинская оценка по степени тяжести выше перечисленных повреждений осуществляется преимущественно по последствиям и исходам травмы. Именно при судебно-медицинской диагностике подобных случаев практически судебно-медицинские эксперты имеют определенные трудности, о чем свидетельствует содержание проанализированных экспертиз. Так, из 13 первичных экспертиз э, по поводу тупой травмы гортани, в четырех экспертизах пострадавших с наличием острых посттравматических лиорентитов экспертами недооценены исходы и последствия травматической болезни и просто установлены легкие телесные повреждения. При этом у двух пострадавших имелась посттравматическая гематома гортани, у одного пострадавшего имелось кровоизлияние в связки, связке, у одного пострадавшего имелось осложнение травмы гортани в виде перихондрита и ее хрящей. Исходя из имеющихся судебно-медицинских данных у экспертов, сведений, необходимых для судебно-медицинской правильной оценки исходовых последствий травм, было недостаточно. Пострадавший в ходе экспертиз на какие-либо дополнительные исследования не направлены. В этих случаях, по нашему мнению, экспертам нужно было либо воздержаться от определения степени тяжести телесных повреждений, либо спрогнозировать исход травмы и правильно ее оценить. В ряде экспертиз, в случаях сходных повреждений гортаний, они оцениваются экспертами не по-разному и, соответственно, устанавливается разная степень тяжести телесных повреждений. Так, при экспертизе пострадавшего с повреждениями щитовидного кача, нарушением щитоподъязычной мембраны, теком в голосовой связки, нарушением их подвижности при фонации, крововознением на свистой глотки установлены повреждения средней тяжести. При этом в ходе экспертизы, пострадавшего со сходными повреждениями, опять же, щитовидного качества таким же отеком, кровоизлияния голосовой связки, уже устанавливается экспертом легкие телесные повреждения, повлекшие за собой кратковременное расстройство здоровья. Также в ходе экспертизы пострадавшего уже без наличия повреждения хрящей гортани, наличия матюка и матома в окружающей ткани, голосовых связок, острого посттравматического аллергита, судовое повреждение средней тяжести. При этом в том случае, опять же, со сходными повреждениями, травмами гортани, уже устанавливается повреждение легкие телесные повреждения, повлекшие за собой кратковременное расстройство здоровья. Из шести проанализированных комиссионных судебно-медицинских экспертиз по поводу травм на степень степени тяжести телесных повреждений была изменена в трех случаях. Вместе с тем, в одном случае степень тяжести телесных повреждений, измена с тяжких телесных повреждений на легкие телесные повреждения, повлекшие за собой повреждение расстройство здоровья, при этом у пострадавшего имелся острый посттравматический аллергит, кровоизлияние голосовые связки, внутрикожные кровотечения в области нижних точные кровотечения в области склер, множество овальной формы кровопотеков с внутрикожными кровотечениями в области шеи. Поводом изменения степени тяжести явилось отсутствие, по мнению комиссии экспертов, признаков механической асфиксии пострадавшего, на которую сослался эксперт в проведении первичной экспертизы. Также в ходе одной комиссионной экспертизы степень тяжести изменена с легких на легкие повлекшие. И в ходе одной экспертизы, когда первично травма гортани, осложненная по мнению эксперта хроническим и ларингитом, оценена как повреждение средней тяжести. В последующем в ходе комиссионной экспертизы уже по степени тяжести не оценивалась из-за отсутствия причины связи по мнению комиссии экспертов между классическим ларингитом и перенесенной травмой. Обращает на себя внимание, что предоставляемая экспертам медицинской документации пострадавших с травмами гортани, соответственно, заключением эксперта, не всегда делается акцент на характере ее воспалительного процесса, катаральный, гнойный, гнойно-некротический. При переломах хрящей и гортани не указывается характер перелома, наличие степи смещения фрагмента, не делается акцент на наличие характера и выдоха. Иногда клиницистами просто указывается диагноз повреждения хрящей и гортани. Указанных, отсутствие указанных данных затрудняет истинное установление механизма образования повреждений может случить, служить причиной недооценки степени их тяжести. Из диагностических исследований не всегда проводится компьютерная томография, позволяющая объективно выявить переломные и гортани. Другие исследования также направлены на установление нарушения функции гортани не проводятся. Не всегда приводятся, привлекаются необходимые консультанты для проведения экспертизы. То есть, становление давности травм в гортани Эксперты в основном ориентируются на характер только наружных повреждений мягких тканей. Среди повреждений легких наибольшей трудностью экспертов вызывает случай судебно-медицинской оценки и тупой травмы с возникновением гемопневмотуракса. Не всегда удается точно установить источник кровотечения, характер самого повреждения легкого при к возникновению Не всегда действует механизм его возникновения. В отдельных случаях имеют место травмы на фоне сопутствующих заболеваний легких, туберкулез, пневмонии. В ходе проведения комиссионных экспертиз имеет случаи изменения степени тяжести телесных повреждений, установленной э, при первичной и последующей, в том числе комиссионной, степени экспертизе. Эксперты при проведении подобных экспертиз в своих выводах э, ссылаются на 2, -1 -2 правила, и относив право к клетке и тяжких телесных повреждений, опасных для жизни. При этом получают консультативное заключение хирурга о том, что в случае бы не оказания медицинской помощи данная травма грудной клетки и могла закончиться до смерти. Затем в ходе последующих повторных, зачастую комиссионных экспертиз, опять же, тяжкие телесные повреждения заменяются на легкие телесные повреждения, повлекшие за собой кратковременное расстройство здоровья. Ну, Я вас заканчиваю. При этом эксперты ссылаются на отсутствие дыхательной недостаточности, как опасного для жизни явления, Вместе с тем, как показывает анализ медицинской документации, предоставляемая эксперт, медицинская помощь пострадавшим еще оказывается до возникновения признаков дыхательной при недостаточности, либо в медицинской документации не фиксируется ее привязанность. В отдельных экспертизах отмечены случаи, когда диагноз ушиб легкого, не подтвержденный результатами объективных методов исследования, оценивается по повреждению средней тяжести. При этом, в последующем, при проведении комиссионных экспертиз, это приводит к изменению степени тяжести телесных повреждений. Проведенные исследования позволили сделать определенные выводы. судебно медицинская диагностика правом дыхательной системы при экспертизе живых лиц требует совершенства. Возникновение трудностей при судебно-медицинской диагностике обусловлено тем, что сведения об установлении механизмом механизмов образования Особенности клинического течения травм уровня дыхательной системы и их осложнений в в монорательном диссертационных работах клиницистов, недостаточно для задач судебно-медицинской экспертизы. В этих источниках приводятся данные в аспекте необходимым прежде всего врачам-клиницистам, отдельные виды возможных повреждений, обучающие клинические симптомы, осложнений метода диагностики лечения. Существующие протоколы оказания медицинской помощи по страданию с травмами дыхательной системы также не обеспечивают достаточный уровень диагностики в судебно-медицинском аспекте. Сроки лечения пострадавших, как и продолжительность восстановления функций поврежденных органов, приводится не по каждому отдельному виду травмы, а также. Возникает необходимость повышения эффективности судебно-медицинской диагностики пострадавших с травмами органов дыхательной системы на основе комплексного исследования химатологии, особенностей лечения, последствий и исходов, применительных задач экспертизы с использованием современных исследовательских Спасибо за внимание. Спасибо. Какие вопросы? У меня есть. Я слушаю ваше выступление не впервые, я так понял, что это фрагмент вашей докторской диссертации. Так скажем, нач... не фрагмент, я... Э... Ну, ночами, не... так скажем, э... на, на работе. Да. Но вы понимаете, что вы в разрез приказом, э -э, идете в разрез с шестым приказом, законодательным? Почему? Вы идете в с шестым приказом, вы посягаете на шестой приказ, чтобы у вас Но, что не было проблем. Река, мы в первую очередь последствия оценку да? с учетом ее последствий исхода, а уже то есть, уже применительно потом эксперты, зная оценку, то есть, какие последствия, исходы, какие методы нужно применить, какую технологию надо экспертизы применить, они смогут применить уже без проблем безошибочно, безошибочно критерии тяжести телесных повышения. более полученные наработки в ходе работы, они могут, то есть у нас сейчас стоит дискуссия, да? какие критерии, Там, одни, другие, третьи давайте менять, тяжкие такие, средние такие. То есть исходом работы может какие-то предложения, в том числе по изменению этих же признаков. Э -э потому что, например, в же Российской Федерации уже несколько раз поменялись. Критерии тяжести телесных у нас, они пока... Но если цель вашей работы докторской диссертации будет предложение, я думаю, что вы диссертали. Поэтому... Так что вы задумайтесь. Очень скользкая тема, мне кажется. Есть еще вопросы, теперь Нет. Спасибо. Спасибо вам. <плодисменты> Доклады приглашается.